За ваше здоровье, дорогая. Это у нас так принято, вы знали? Понятно, А вот не знала. несут молоко. Как это не знали? Так вот, за ваше здоровье? Ой, прям горький, без молока. Да, давай. Но это тоже не хазельнат, мне кажется, это просто обычный. Да, что-то схимичили, не поняли. Он, наверное, на арабском, на английском не говорит. Да, хазельнат? Хазельнат? Пей, дорогая. Ну ладно. Шокран гиден, да. Шокран. Пей и улыбайся, другое нам. Все хорошо. Так, ну что, ты вступление какое-то сделаешь? Ой, А так ты красиво спросишь? заливаешь вообще. Да, надо же, чтобы она... Да, я, смотри, разлила и счастлива. Вот Ира, поэтому она квартиры делает, а я бегаю и снимаю. Да, здесь, конечно, в Египте очень много интересного и смешного. Тоже мне очень многое запомнилось. Раньше я даже записывала какую-то тетрадочку, но потом это много так было тетрадок, что я все потеряла. Ну, что вспомню, то вспомню. В общем, такая интересная история, как одна женщина решила заказать сыну на 8 лет торт. И очень важное было условие для того, чтобы сделали торт, это чтобы он был без кокоса, потому что у сына была аллергия на кокос. Ну, они сделали себе заметки, 8 лет, там, без кокоса. И каково было ее удивление, когда она получила этот тортик, и на тортике было написано 8 лет без кокоса. 8 лет без кокоса. И до сих пор вот это я запомнила. Мне так было смешно, как надо было додуматься. Вот это написать. Допустим, у них на листочке было написано 8 лет без кокоса. Да, наша женщина русская сделала, и они вот так и написали вот большими красивыми буквами 8 лет без кокоса. Вот так. Можно даже видео так назвать. В общем, очень много интересных случаев. Еще у нас раньше был такой клуб «Магриб», где все делились интересными историями. Там мы называли это КВН по-египетски. Очень разные истории. Например, обсуждали, как египтяне и русские воспринимают разные наши продукты. Например, наша горчица, люди говорили, что у них там за горчица? И одна девушка написала, ой, это наша горчица, это ваша горчица, это не горчица, это я ем с блинчиками на завтрак вместо повидла вашу горчицу. А он говорит, мы знаем, типа, когда ему предложила горчицу, он говорит, у нас есть горчица, это мы знаем. Жена отлучилась на кухню, а он уже намазал, она говорит, когда я вышла, он уже намазал себе холмиком эту горчицу и уже тянул в рот, как она почти в прыжке, как в американских фильмах, подбежала к нему с криком «Но!», но было уже поздно, он уже плакал. Это наша горчица, это такая ядреная вообще. То есть они даже не понимают, что уровень. Их горчица, это вот как для нее, это вот просто как с блинчиками на завтрак. В общем, потом мы еще обсуждали, какие мужья воспринимают какую нашу еду. Там некоторые говорят, это ваш борщ, это суп из каркаде. Потом один мужчина говорит, ой, я хочу такой ваш суп, который на машину похож. Она говорит, как на машину? На какую машину? Он говорит, на Порш. На Порш, борщ, который на машину похож. Вот он запомнил Порш, а остальное не помнит. Короче, так с тех пор я тоже своему говорю, тебе Порш. А какие-то моменты смешные с вашей? Да, еще смешные, например, очень много связано с языком. Например, вот здесь вот те, кто долго живет, мы очень часто слова путаем. Мы все знаем арабский, английский, многие знают. Вот так вот все путают. Один раз мне соседка написала, Ира, дай мне, пожалуйста, свою маруаху, если у тебя есть, а то у меня тыкив сломался. То есть она мне написала вот эту смс-ку. Но для тех, кто здесь живет, это вполне понятная смс-ка. Дай мне свою маруаху, потому что у меня тыкив сломался. Маруаха – это вентилятор, напольный вентилятор, а тыкив – это кондиционер. И мы часто даже говорим, включи тыкив, пожалуйста. Даже как бы для меня кондиционер трудно говорить, а тыкив легче. То есть на арабском, да, это просто некоторые слова на арабском проще, чем на русском.
Иногда вот проще вот какое пришло в голову, такое я и сказала. Я знала, что меня поймут. Даже мне сын один раз тоже пришел домой и говорит: "What is das? Why should back open?" Говорит, что это такое, почему окно открыто? Ну, видимо, кондиционер. А он говорит: "Why should back open?" И текив работает. То есть почему все на немецком, и на английском, и на арабском, и на русском, сказал. Почему окно открыто и работает кондиционер? Ну, вот такие вот смешные случаи со словами. Допустим, я тоже до сих пор путаю некоторые слова. Маруаха. Нет, не маруаха, а миляя и маля. Миляя и маля. Допустим, когда я заходила в... Ты знаешь, да, что это означает? Миляя – это постельное белье, а маля – это вот ложечка. И когда ты заходишь в этот магазин молочных продуктов, тебе дают вот эти и ложечки. Но я ложечки не беру, потому что я все равно несу это домой, я не ем ни по дороге, ни там прям. И я просто и все время думаю, как бы не перепутать, как бы не перепутать. И говорю: Миша и замиляя. Смотрю, он начал улыбаться. Думаю, ой, опять я перепутала. Маля. Так вот вспоминаю, что не надо постель не надо. Короче, постельное белье мне не надо. Смотрю, он начинает. И тоже вот в некоторых странах мы, например, с сыном ездим, мы часто запоминали какие-то слова. Ну, это не с Египтом связано, но все равно, допустим, на Бали они говорят тримакаси. Это спасибо. Я так долго запоминала и три масаки, и три масики, и сын уже смеется: скажи еще три москито. Ну вот это до сих пор я запомнила эти три масаки. Потом мы поехали после Бали, мы поехали в Малайзию. Мы говорим: а как у вас спасибо? Они говорят: тримакаси. Мы говорим: как это? Это то же самое, оказывается, вот в Индонезии и в Малайзии одинаковое вот это слово. Вот, это очень интересно для нас было. Ну, мы часто с ним запоминаем какие-то номера там или еще что-нибудь. Так, что еще интересного? Давай я сейчас подгляну. Которые приезжают такие, Ой, с моими, которые приезжают, ну вот с моими, которые приезжают... Скажи про мужика, который приезжает с разными женщинами. Ой, не, это я не буду рассказывать. Не, на русском не говорит. Так откуда он мой канал увидел? Да не хочу. В общем, гости, тоже одни гости, значит, думали, как бы нам увидеть Тутанхамона. И они говорят, выяснив, что Тутанхамон не был в пирамиде, решили не ехать в Луксор. Ну, то есть, решили не ехать в Луксор. Да, Тутанхамон был не в пирамиде, решили не ехать в Луксор. Поняв, что пирамида не Тутанхамонова, отменили Каир. На сэкономленные деньги решили купить полотенец, а они-то точно с Тутанхамоном. И там написано Тутанхамон. Короче, вместо Каира и Луксора они решили купить просто полотенце в Каркуше, где написано было Тутанхамон. Сэкономили. Такие смешные некоторые люди встречаются. Вот, потом еще я не буду рассказывать, просто есть некоторые слова в арабском, это совсем другое значение имеет в русском и наоборот. В русском другое значение имеет в арабском. Если вы утром пойдете в районе школ, где-то в районе улицы Мадарис, вы услышите гимн, который поют в школах. Я не буду говорить слово. Загуглите, посмотрите. Ну, это... Ну что, ну так и все знают. Откуда все знают? Слышали тут, я Ну, слышала. короче, там такие слова, вот, моя страна и так далее, это, если так сказать, что баляди. Но когда они поют в песнях, то они там некоторые буквы пропускают, и там получается нехорошее русское слово. В общем, смешно. Потом, значит, не, я не буду петь. Потому что одна моя подруга рассказывала, говорит, мы с дочкой приезжаем, а дочка маленькая была. Это у них просто коронный был номер. Они говорят, ну-ка, Амина, давай, спой-ка нам гимн Египта. Она так серьезно встает.
вот так вот руку ставит и поет. Серьезно, все ухахатываются, ну, потому что так интересно, что слово. Еще был такой у нас разговор про то, какое значение имеет бумага на русском. Некоторые говорят, ну вот пусть напишет расписку, пусть напишет доверенность на русском языке. Или там напишет, там, допишет там, куда-то в документ. А кто-то отвечает, что бумагу, написанную на русском языке, как же это, любой документ, написанный на русском языке и даже под одеялом, не имеет никакого значения в Египте. Ну, кто там будет? Это все равно, что египтяне напишут какую-то расписку на арабском в России. Она не имеет никакого значения. Ну да. Да, любые изменения написано вот в бумагу на русском языке, если она предназначена для использования в Египте, можно вносить любые изменения даже одному ночью и под одеялом, потому что она не играет никакой абсолютно силы. Вот. Супер. Еще интересно, что вот некоторые поговорки вот даже не работают в Египте, потому что, например, есть у нас такая поговорка «хрен редьки не слаще», да, допустим. Хотела женщина одна моя знакомая, хотела мужу объяснить, как это хрен редьки не слаще. Стала ему объяснять. Потом он говорит, ну найди вот в словаре хрен или редьку. Нашли, оказывается, что фигль – это и хрен, и редька. То есть не получается поговорка, получается фигля не слаще. То есть одно и то же слово получается. Так, что вот, допустим, они детей своих называют такими вот интересными названиями. Например, они могут сказать там Кальб, Ибн аль-Кальб, Харуф, или там Хмар, Яхмар. Ну вот такие, они это делают в шутку. А это означает, допустим, ах ты собачий сын, допустим, Ибн аль-Кальб, допустим, Ибн аль-Кальб. И значит это, говорит, я, говорит, как услышала, что дедушка называет внука собачьим сыном. Я говорю, не удивляйтесь, дедушка, если он подрастет и будет вас называть точно так же, потому что к другим словам он не приучен. Но это они как бы в шутку говорят. Допустим, мой тоже иногда, как говорит, я Харуф, да, я Ибн аль-Кальб, да, типа такое. Ну, как бы это в шутку они. У нас называют ах ты. Ну да, но у них это по-доброму, у них это, как они любя это так называют, а у нас это можно и как оскорбление, допустим. А здесь, допустим, если я у мужа спрашиваю, слушай, говорю, как так, если вот ко мне вот кто-то вот меня разозлит сильно, что ему так сказать, чтобы он от меня отстал, или чтобы вот мне показать, что я злая. Он говорит, скажи ему адык биггазма. Я говорю, да, это, а что это означает? Он говорит, ну это я тебе дам тапком. Я говорю, фу, да ты что, ты даже не обидно. Да. Ну, когда я один раз сказала кому-то адык биггазма, как он обиделся, отвернулся. Оказывается, это вот такое у них самое такое страшное ругательство. Дам тебе тапком. Знаешь почему? Почему? Женщины бьют по голове тапком. А, женщина тапком бьет. Серьезно? В фильмах, да. Дома на людях не, на людях. На людях нет. Дома по голове тапком. Интересно. Значит, да, вот это вот такое ругательство. И я с тех пор, мне кто-то, некоторые иностранки говорят, научи мне что-то такое ругательное. Да, мы сейчас скажем. Но он уже успокоился вроде. Научи мне что-то такое ругательное. Я их учу, вот эти, они говорят, ой, срабатывает, ой, работает прекрасно. Еще я хочу рассказать, вот я когда только приехала, мне понравилось, какие египтяне вот непосредственные, они вот как дети иногда. Я ходила в магазин, вот где у меня муж раньше работал в магазине, и у него там много друзей работало, а у них раньше была такая манера называть друг друга какими-то русскими именами. Допустим, приходишь к нему в магазин, он тебе представляется: здравствуйте, меня зовут Филипп Киркоров, здравствуйте, меня зовут Максим Галкин, там, здравствуйте, ну, каких-то наших актеров или певцов или артистов, которых мы все знаем. Ну, все, конечно, смеются. И один парень, который работал в магазине,
Он говорит: Ира, придумай мне какое-нибудь смешное имя, потому что вот все так, у всех уже есть такие имена. Я вот даже не знаю, какое вот смешное такое, чтобы мне людей веселить. Я так на него посмотрела, а у него такая улыбка милая, прям вот такой большой рот и улыбка во весь рот. Я говорю: а ты говори, меня зовут Буратино. Он говорит: да, Буратино, ладно. Не знаю про эту сказку. Ну, короче, на следующий день я уже боюсь туда заходить. Думаю, сейчас как мне скажет, ты зачем меня так обозвала? Но я просто подшутила. Ну, и думала, что, может, ему скажут там или поймет. Он мне как давай благодарить, говорит: ой, спасибо тебе большое. Знаешь, как все радуются? Все очень радуются, когда я им говорю: меня зовут Буратино. Они все так смеются. Ну, он правда похож, у него прям вот улыбка во весь рот. И другие стали его друзья подходить: ну ты нам тоже такое придумай, ну, тоже какое-нибудь такое. Но я думаю, ну что, не буду отходить от жанра. Короче, в этом магазине, представьте, когда люди заходили: здравствуйте, меня зовут Буратино, а меня Артемон, а меня Пьеро, а меня Мальвина, а меня этот, как его там собака еще, ну да, Артемон. И самого главного начальника звали Карабас-Барабас. То есть, короче, когда они доходили уже до второго этажа в этот магазин, он там сидел, обычно курил шишу, а они говорят: а это наш Карабас-Барабас. Ну, это было вот так вот смешной случай такой. До сих пор я вспоминаю. Они говорят: ты помнишь, как ты меня Буратиной назвала? Ну, это было очень давно. Так, такой смешной случай. Так, сейчас надо еще что-то вспомнить. Давай. Да. Еще вот очень интересно, что здесь на магазинах пишут тоже разные названия. Это опять сыночек меня потерял. Да, сынок. Алло, Да. ты где? Ну вот Кинг... вот, заходи, я здесь. Ну, пусть садится рядышком. Да. Он с другом пришел. Да? Ага. Вот посмотри, снимай их, давай. Ой, привет, красавчик, привет. Вот кто пришел к нам. Буду тебя. Где еще один? Рядышком. Как дела, Магди? Ну ты поздоровайся с Викторией. Так, он собрался на рыбалку. А то спрятался. Да. Магди, скажи, куда ты собрался? На ночную рыбалку. А что поймаешь? Еще не знаешь? Ну, Виктория ждет, пока ты ей... Да, поймаю, посмотрим сразу. Да? Ну, что, деньги? Смотри, как у него прическа стильная. Да. Прическа, так он ехал на мотоцикле. Выставил сзади. Как она так держится? Да. Само? Да? Само, из-за ветра. Смотри, какой стиляк. Так, мы идем на ночную рыбалку. Очень, кстати, удобно в Египте так. Все близко, скажи. Здесь все близко, здесь все рядом. Мы живем в другом конце города. Если ему что-то нужно, ты где? Я говорю: я вот там-то. Ладно, я тебя найду. У них нету домашних заданий, то есть они все делают в школе. Но я не знаю, может, в каких-то других школах по-другому. Но вот у нас, допустим, он все задания все делает в школе. Чудо мое. Он так стесняется, видишь, он стеснительный, потому что еще друг с ним пришел. А друг спрятался? Друг спрятался. Они, знаешь, такие стеснительные. Они когда приходят... Да, они когда приходят, они стоят на лестнице. Я говорю: заходи. Он говорит: нет, я постою. И очень далеко уходят, и вот туда почти за угол. И вот так выглядывает: можно, Магди? Вот такие вот они, дети. Ну, вот я считаю, что здесь детям очень комфортно учиться в школе. Потому что здесь нету вот такого стресса, как у нас, нету кучи одежды вот этой, которую... Здесь у них своя форма школьная. Я, кстати, очень рада, что есть школьная форма, что дети не одевают каждый свое, чтобы не сравнивать, чтобы вот у кого какие круче кроссовки, у кого какая там одежка лучше. Здесь как бы одинаковая форма у всех, поэтому это как-то сравнивает их. Еще у них вот по классам, вот в нашей школе у них по классам форма. У них вот, допустим, самые младшие классы оранжевые кофточки, оранжевые вот такие рубашечки и плюс еще курточка, если на холод. Рубашки есть с коротким рукавом, с длинным рукавом и вот такая вот курточка с капюшончиком.
То есть определенный цвет для определенной школы. Здесь есть определенные магазины, куда мы приходим, покупаем эту одежду, подбираем по размеру и по классам. Вот у него сейчас была зеленая рубашка несколько лет. Потом он мне говорит, а на следующий год у меня уже будет синяя. То есть это уже другой класс, как бы какие-то, даже не по классам, а вот несколько классов они носят. Один цвет, потом другой цвет, потом третий цвет. Сейчас уже четвертый цвет. У нас была оранжевая, красная, зеленая и будет уже синяя. Но это уже последние 3 года ему осталось отучиться в школе. И потом уже пойдет дальше поступать. Здесь трансфер приезжает. Город небольшой, поэтому вот объедет этот маленький автобус за всеми. Кто-то привозит на такси, но я сама его отвозила. Ну, у нас школа, в общем, недалеко. Минут 20 пешком ходить. Мы живем, кстати, на улице Школьной, как Мадарис, это Школьная улица. Вот как я шучу, что в каждом городе, в российском или в любом другом, есть какая-то улица Школьная. И у нас улица Школьная, улица Мадарис. По-арабски мадраса – это школа, а Мадарис – это Школьная улица. Да, ты не знала? Ну вот, поэтому мы специально выбирали, вот когда искали квартиру, искали, чтобы ближе было к школе. Вот у нас не очень далеко. И там на этой Школьной улице очень много школ. Когда вот ты в час примерно... Еще здесь очень много, вы увидите, названий на русском языке. Если вы приедете в Хургаду, многие магазины написано по-английски и дублируется по-русски. Или вообще просто по-русски. Вы здесь можете увидеть магазин Каркуша, Рамстор, какие-то еще магазины такие известные наши. Но там продается совсем не то, что у нас там продается. Здесь вообще могут быть сувениры, все что угодно. Иногда может быть надпись на русском языке вообще с ошибками. Иногда могут буквы вот так поменять местами. Да пусть, знаешь, иногда я думаю, почему написали вот эту вот надпись большую, вот этими металлическими красивыми буквами, и все с ошибками. Сначала думаю, почему они не проверяют? Надо было проверить, привести какого-то русскоговорящего, чтобы он им поправил. А потом думаю, а зачем? Один раз проезжала мимо, был магазин, отделочный магазин, финишинг. Да, финишинг – это отделочный по-английски. Так они долго не думали. Магазин концов, и все. Магазин концов. Финишинг. Так они перевели магазин отделки. Как бы недолго напрягаюсь. А зато этот магазин надолго всем запомнится. А то что это? Отделочный магазин. Это так неинтересно даже. Да, большими красивыми металлическими буквами так написали. Да. Не пожалели. Это было, знаешь, вот как от водяной компании было вот это. Здесь, нету, да? Ой, здесь так быстро они меняются. Здесь вот по улице один раз проехала, еще думаю, почему не смогла сфотографировать, потому что ехала в машине. Запомнила. И много вот здесь вот, если пройдись по Шератону, ты можешь почитать, ухохочешься просто над всеми этими надписями. Даже вот можно собрать целую коллекцию. Ну просто вот некогда этим заниматься, так посмеешься. Зато ты запомнишь этот магазин. Потом еще некоторые люди здесь такие смешные. Я вспомнила такой смешной случай. Мы с подругой смеялись, что вот этот верблюдист, да, вот который верблюдист, ну не таксист, а верблюдист, да, который зазывает прокатиться на верблюдах, он говорит, такси на Дубровку заказывали, а там какая-то одна женщина странная пришла вот на пляж, ну она видно, что только приехали. Мы говорим, и она рассказывала, как ее хотели на верблюде прокатить, а мы говорим, а куда он хотел, на Дубровку вас прокатить? Ну, смеемся, просто шутим, да? А она говорит, ой, я не знаю, я тут новая, я только вчера приехала, давай смеяться, ну, такси на Дубровку, это все знают, это не надо в Хургаду первый день приезжать, чтобы вот это знать. Ну, смотрим, думаю, ну ладно, приехала, не знает, где тут у нас Дубровка. У нас ее и нету вообще. У нас только верблюдист. Ну и потом она с собой разговаривает. Мы говорим, а она что с собой разговаривает? Плавает женщина сама с собой разговаривает. Мы говорим, а она с кем разговаривает?
Подруга моя говорит, не знаю, она вчера с Раей приходила, может, она думает, что она и сегодня с ней пришла. Сама с собой разговаривает в море. Бывают люди странные. Может быть, что-то проговаривает там для себя, может, что-то там повторяет про себя, не знаю. Может, люди с морем разговаривают. Интересные люди иногда встречаются. Здесь, в Хургаде, есть так фейсбук-группы фейсбучные, где мы все, многие сидим. Если нам что-то нужно узнать, какую-то информацию, мы задаем вопросы, тут же получаем моментально ответ на все эти наши запросы. Но иногда кто-то смешные такие вещи пишет в этом Фейсбуке. Например, есть вот у нас такая паспортно-визовая служба, как ГАУЗ. Вот кто только как не называет, вот особенно новенькие, и ГАВАЗ. А как работает ГАВАЗ? И ГУВАЗ. И всяко разное. Вот ГАУЗ это называют. Ну, конечно, люди у нас смешливые, начинают сразу писать веселые комментарии, ну, как бы так, не по делу. Но зато, когда почитаешь комментарии, ой, можно ухохотаться. Ну вот и тоже из Фейсбука тоже написали. Я удивляюсь, ну, значит, человек пишет, я удивляюсь, и зачем сравнивать московские рестораны с местными? Это небо и земля. Тут каждый раз думаешь, надеюсь, пронесет. Как двоякое такое выражение. Потом, значит, кто-то пишет, посоветуйте, пожалуйста, какой-нибудь витаминный комплекс для женщин местного производства. Для женщин. Точка. Местного производства. Витаминный комплекс для женщин местного. Мы местного, да. Вот. И еще тоже мне понравился очень комментарий, как одна пишет. Я встречаюсь с соотечественницей, а она вместо того, чтобы со мной вести нормальную беседу на родном языке, демонстративно пытается разъясняться при помощи лингвистических огрызков из арабского, английского, португальского. Всем своим видом демонстрирует, что родной язык – это что-то реликтически отмирающее, наравне с копчиком. Видишь, у нас такие юмористы здесь живут, как что-нибудь напишут, прямо шедевр. Тоже вот некоторые делятся, как им исправляет телефон. Т9, да? Говорит, ох уж этот Т9. Почему-то, когда я пишу, допустим, нужно быстренько написать, она говорит, я на кузне. Говорит, почему-то слово кузня он знает, а слово кухня ему неведомо. Она говорит, а ты на кузне? Ну, куй. Представляешь? Ну и, как обычно, когда мы в эфире, всегда появляются какие-нибудь работники, которые или стекла моют, или полы так усердно моют. Я вообще считаю, нам надо в какие-нибудь рестораны ходить, только чтобы повышать производительность труда, чтобы они бросают спать или там бросают что-то читать в своем телефоне, они сразу бросаются убирать рядом с нами. Посмотри, какое. Очень тщательно убирает. Хотя здесь и так чисто. Да, в следующий раз мы собираемся с Викторией поехать на базар. Все-таки у нас еще арабский, египетский диалект мы еще не выучили до конца. Нам нужно еще определиться с цифрами. Я думаю, что будет интереснее, когда мы эти цифры увидим на рынке и спробуем. Мы можем называть цифры, посмотрим, как люди нам называют цифры, и там же и написаны эти будут цифры. Я думаю, это будет интересно. Да? Опять в кадр пошел. Ну что, здесь у нас так хорошо, сегодня тепло. Попрощаемся уже, да? Ну да. Ну что, на этом мы с вами прощаемся. На этой прекрасной ноте мы с вами прощаемся. Увидимся очень скоро. Пока-пока. До встречи в Хургаде.